Боюсь, мне недолго осталось, мам. Кажется, до меня уже доносится причитание плакальщиц с далекого сурового острова, с моей родины. Родина моя суровая, да, но гордая и щедрая. А я покинул тебя и теперь умираю один в грошовой гостинице. И нет рядом ни матери, чтобы отереть пот со лба, ни отца, чтобы проклясть Бога за мою смерть. Ни прекрасной девушки, чтобы оплакать бездыханное тело мое. Тело бездыханное, да, но благородное и не сломленное. Ирландец, просто ирландец. Чистым сердцем, честными помыслами, с гордым духом, не сломленным ни вековым голодом, ни вечным угнетением. Дух не сломлен, нет. Но искалечено тело и болят легкие. Если на чистоту, то сердце разбито. Разбита девушка, которая не знала о его чувствах. Теперь уже никогда не узнаю. Говорят, там красиво, красивее даже, чем в Ирландии. Но даже если и так, он не может быть прекраснее тебя. Интересно, опускают коллег в рай? А вдруг нет, чтобы мы всю красоту не испортили?
Что-то сегодня грудь сильнее болит. Мама, надо бы поспать. Ах да, молитва. Теперь мне пора засыпать. Бога молю меня охранять. Но если я умру во сне, то я молю. Не волнуйся, мама.